Всем привет из Одессы! Идем на киевский рынок, будем делать покупки, узнавать цены. И я обратила внимание, что в Одессе очень много в этом году продается елок. Вы видите, впереди как много елок. Такое впечатление, что это просто лес. Видите, какая красотища. Они такие все красивые, пушистые. Но могу сказать, что это не только наши елки, но и много очень импортных елок, которые не дешевые. Попробуешь? Возьмем. А сколько у вас тыква килограмм или это кабак? 45. А, 45 увидела. Да. Ее не кило, уже. Когда будет, тогда выпьешь. Не дай бог. Не дай бог, чтобы было. Ну потом выпьешь. Цены разные, видите, ассортимент цитрусовых очень большой. А почем бананы такие? Бананы 90 гривен килограмм. Продавец ответил очень тихо. Конфет очень большой выбор, видите, по 200 гривен, разные конфеты. И покупают очень хорошо, на подарки деткам. А здесь по 160 гривен, тоже разные, видите, целыми кулечками покупают большими. Много конфеток берут для детям, ну и не только детям, и взрослым тоже покупают. Здесь, видите, курицы 120 гривен килограмм. Разные. И разделанные курицы. И я видела еще индюк. Продавали огромного индюка по 250 гривен килограмм. Он огромный, и там очень много было мяса в нем. Продавец сказал 12 килограмм. И вот видите, грибы привезли сухие. Тоже продают. Продавец меня так уговаривал, купите, на семью так много. Но он такой огромный был индюк, ну, так скажем, как целый поросенок, такой большой. Здесь магазинчик такой турецких товаров. Видите, как много всего здесь. И турок у нас много, торгуют сами, привозят. Не знаю, как они везут этот товар, потому что прямой дороги в Турцию сейчас нет. Ну, как-то привозят. Так скажем, бизнес превыше всего. Видите, как много всего. Перец очень красивый, испанский. Все привозится. Это говорит о том, что одесситы привыкли работать, заниматься бизнесом, но не войной. Эта война ведется ведь не за свободу Украины, как сказал Константин Бондаренко, что война ведется с русскими. И ненавидят русских, ненавидят русский язык. И вот сейчас мы слышим, очень сильно звучит сирена. Сирены практически звучат и целыми днями, очень-очень долго. Вот я вышла с рынка, и как бы так внимание рассеивается не дает сосредоточиться, рассеивается на эту сирену. Она гудит и гудит, действует на нервы. И что можно сказать? Еще один... Хочу сказать новость одну, что сейчас собираются набрать еще 500 тысяч новобранцев на войну. А такой депутат есть в Верховной Раде Марьяна Безуглая, она проводила какой-то статистический опрос. И вот в этом опросе выяснили, что 73%
новобранцев или призывников не хотят воевать, то есть не хотят идти на войну, и они даже согласны лишиться гражданства украинского, то есть оно им не надо. Военные ходят с палочками. Что можно сказать про наших раненых военных? Они жалуются, что уже полгода нет никакой помощи, нет реабилитации. То есть капец полный. Иначе не скажешь, уже я не могу подобрать слов. Просто так эмоции меня переполняют. Вот видите, какой огромный ассортимент здесь разных товаров. Всего очень-очень много. Так скажем, были бы деньги. Не, ну оно вкусное, оно мягче, чем такое. Да, да. Вот это классно. А почем картошка у вас? 25, да? А яблоки такие почем? Почем квашеная? Что там? А почем такое сало? 150 девочки. Ага. Сало, я Скажите, а это чернослив почем? Чорнослив 80 гривень. С косточками, Да, да? ну кружечка дуже відстає, воно бездимне, ягоди. А малиновая сколько у вас? Малина Да. Почем? 80. Это пятиминутка? Так, А клубника? так само, дивіться, густа, Да, хороша. да, хорошо. І вкусний, А хороший. скажите, а помидорчики такие? 50. 50. Скажите, а сколько моченые яблоки у вас? 30. А сушка сколько? 2 кіло, сушка по 20. А мочений 2 кіло по 25 віддам. 20 сушка, а сколько там? Пів кіло. Полкило? Симпатичные календарики, ну я уже купила. А сколько творог ваш? 150. А молоко? Молоко. 35. Я теж залишаю. Сколько творог? 150. А сметана? 60. Сколько кровяная колбаска? А сушка сколько ваша? 50. Ну да. Ну, сіль там таке. Перець з горошком духмяний. А сколько это почеревок у вас? 280. А сало? Сало 180. А колбаска такая мясная? А гуси это ваши? А по... Мирона. Да, почем они? 150 килограмм. Приезжали, а там все приложится. А почем брынза ваша? Бринза 170. А с чего брынза? Коров'яче молоко, давай, пока. Коровье только, да? Да. А молоко почем? А молоко 50 гривень півторашка. Хорошо. Кутя. 20 гривен баночка, да? Но еще рано кутя. покупать ее, ту Не кутю. рано, не рано. Вона вам що рано? Яка різниця? Вона сухенька, поставили у кульочку, стоїть вона. І Я до... всегда наборы покупала. Мгм. Знаете, там Це все в домашня наборе. кутя, не оброб, не кроплена. З города Ладно, кутя надо не подумать. Еще в следующем году то Рождество, что буду его накупать. Сейчас. Так. А почем огурчики соленые или квашеные? 50 килограмм, да? А причем картошка?
450. А вот это 450, это у вас грибы какие? Белые, да? О, а откуда это? О, красота какая, ничего себе. А 325 это какие? Тоже белые. Ничего себе. Как много такие эти. Не видела никогда. Надо же, такие, да. Хибанищи. Ну, надо же, не рассчитывала. Ну, не видела раньше. Ну. Мы сделали покупки, идем домой. И что можно сказать? Вот я слушала нового военкома, который у нас в Одессе появился новый. Так вот он сказал, что есть даже добровольцы. Ну, правда, он затрудняется сказать, сколько добровольцев. Вот, но я могу сказать, сколько добровольцев. Это добровольцы, которых берут со справкой от психиатра. То есть, проще говоря, те, у кого не все дома. Вот те идут добровольно на войну.